По пропанове старшини Гомельского облвыканкама Владимира Дворника у городском поселку Брагин открыта аллея славы. И она станет еще одной пляцовкой для проведения урочистых мероприемств с уделом керовников района, ветеранов, представников молодежных и громадских организаций. Место памяти находится побач с реконструированным парком, а так само гимназией и средней школой. На стелах прозвище мясцовых уродженцев трех героев Советского Союза – Петра Жукова, Сергея Мацапуры и Павла Шпетнага, а так само 10 героев социалистической працы. Одночасово с установкой гранитных колонн проведены работы по добраупорядкованию прилеглой территории. Установлены новые уличные лихтары, высаджены газоны. Усяго на территории Гомельской области зараз находится больше як 730 помников боевой славы, 220 помников воинам-землякам и 140 загинувшим мирным жихарам. У шмат яких городах и вёсках именами героев названы улицы.